Перволедие – время активного клёва практически всей рыбы и начало золотой поры для зимних рыболовов. В это время даже неискушенные опытом удильщики вполне могут рассчитывать на богатый улов. Сезон зимней рыбалки в нашем городе уже начался. При этом толщина льда доходит до 15 сантиметров. По словам заядлых сибайских рыбаков, уловы в этом сезоне на водоемах Зауралья хорошие. Им удается вытащить из воды до 6-7 килограмм рыбы. Вот сейчас ездят, рыбачат на Бакарь, на наше озеро, значит, там ротана ловят, окуня ловят. И вообще по Зилаирские совхоз плотина хорошие, в Хайбулинской плотина очень хорошая там рыба, сорожка, щучка берет на живца. Богатый улов зависит не только от мастерства рыбака и хороших снастей, но и от погодных условий и атмосферного давления. Но в погоне за наживой не стоит забывать о мерах безопасности. К примеру, располагаясь на льду и делая лунку, расстояние до другого рыбака должно быть не менее 5 метров. Категорически запрещается заезжать на лед на транспортном средстве. В противном случае отдых может обернуться бедой, и рыбачить на водоеме придется уже спасателям. Для проверки льда, это у нас особенно рыбаки, у них должны быть пешие или должны быть ледобуры, чтобы проверить сантиметров сколько там. И для своей безопасности, чтобы рыбаки, когда заходят на лед, должны иметь подручные средства какие-нибудь, или палки, тоже ледобур. Ну, некоторые шнуры берут с собой, это не менее 15-12 метров с собой. Но если под лед ушли, надо выбраться, лечь на живот. И надо ползком ползти в сторону берега. Среди заядлых рыбаков авторитетным считается первый ступивший на осенний лед, а также последний покинувший его весной. При таком соперничестве чувство бдительности теряют даже рыбаки-профессионалы, забывая об элементарных мерах безопасности на льду. Что уж говорить о новичках. Будьте внимательны, чтобы вместо рыбы под водой не оказались вы. Елена Афанасьева, Хатар Кумушбаев, телекомпания СТВ.